Здравствуйте! Сегодня решил запилить видео, с целью поржать. Есть такая русская, а может быть и украинская поговорка, которая гласит: была у собаки хата, дождь пошел, она сгорела. Сейчас зима, дождь вряд ли пойдет, но снега нападало. Однако суть дела это не меняет. Суть дела это нифига не меняет. Вот смотрю на это все. Стишок такой вспомнил. Если бы печь не топилась в избе, искры бы прыгать не стали в трубе. Если бы ветер так сильно не дул, он бы из искры огня не раздул. Если бы крыша железной была, вспыхнуть бы свечкой она не смогла. Если бы рядом стояла вода, люди бы сбили огонь без труда. Если бы не было этого бы, не плакал бы дед у сгоревшей избы. Уже крыша с одной стороны покосилась. Вот такое видео. Пироманы под этим видео поставят лайк, зоозащитники поставят дизлайк. Однако специально для зоозащитников скажу, что прежде чем утилизировать старую будку, песику была построена новая, теплая, хорошая. А эта вся была в дырках с прогнившим полом, изъеденная мышами. Это было просто утилизировано. Вон он, довольный в новой будке. Так что все в порядке. Вот заодно и посмотрим, сколько мой канал смотрят зоозащитников и сколько его смотрят пироманов. По количеству лайков и дизлайков. Устроил такой мини-пожар во дворе. Вот, почти догорела собачкина хата. Вот все, что от нее осталось. Была у собаки хата, снег пошел, она сгорела. Так надо вон дровишек подкинуть. Да то, дровишки пусть будут.